Ну не летят рябчики, не свистят, не взлетают, но они есть, не могут не есть. Будем пить ароматный чай на бережке у лесного ручейка каменистого. Он как журчит, булькает перекатик, маленький ручеек. Вот там впадает в Печеньгу речку, она тоже небольшая, но в ней харюс есть и лец есть. Ого! А в низовьях-то и щука. Ладно, будем отдыхать.